15 сантиметров. Представители службы спасения приехали на место и увидели жертву восстания машин, лежащей на полу с пылесосом, запутавшимся в своих мыслях. Я запутался в этой жизни. Спасите меня. Все плохо. Я не хочу отношений, хочу на ручки и чеснока с мороженым. Сосать волосы. В общем, робот атаковал женщину. Сосать волосы. Ну зачем волосы-то?